Всем привет! Вы на канале Мария Копер, и моя подруга смотрит мой канал. Хочете посмотреть? Нет, вот на твоих руках можешь. Вот мои видео. Она сейчас смотрит мое с самого утра, когда пришло. Это вчерашнее видео. Нет, сегодня я сняла. Да? Пишите в комментарии, ставьте лайк, Мою. Ребят, что мы будем делать сегодня? Хотя не сегодня, я уже четвертый раз подряд я снимаю видео. У меня лицо встаки. Вы мои стаки алмаза. Что мне тут есть интересного? Ничего. Мы все весь дом показали. Мы даже не знаем, что снимать. Ну окей, посниму себя. Он такой пончик сделал. Прикольный. Такие резиночки у меня красивые. И что мы тут? Так, а ты смотри мое видео, если хочешь. Тут очки. Тут это все такое. Тут что такое? Собаки. Я не знаю. Тут тихо. И что у нас тут? Что у нас тут? У нас шкафчик. Лифчик. Вот его детский шкафчик. Мне вот это больше нравится. Так, тут зебра. Классный, а кто не верит, там классный. И это змейка там. И такая, не знаю, мистер... Кто? Улиточки поживают нормально. Посмотри, никто не заражал еще. Ты что, камеру? Свои волосы плюют? Пока! Нет, не пока. Мы еще снимаем видео как бы. Всем. И вот так мы с ним всем. Аллилуйя! Всем пока. А что, видео